приходит с работы, мама снимает боты, мама проходит в дом. Мама глядит кругом. Был на квартиру налет? Нет. К нам заходил бегемот? Нет. Может быть, дом не наш? Наш. Может, не наш этаж? Наш. Просто приходил Сережка, поиграли мы немножко. Значит, это не обвал? Нет. Значит, слон не танцевал? Нет. Очень рада. Оказалось, я напрасно волновалась.